Забери меня, мама, на поляну в лесу, где гуляли с тобой и пили росу, где нашли землянику и кучу масла. Забери меня, мама, что ж оставила здесь и ушла. Ты так скоро не простилась совсем. Ты ушла, знать, наверное, в другую страну, где гуляешь ты волю по лесу тому, где, наверное, вечно весна. И ромашки цветут, где гуляли с тобою и рвали цветы по пшеничному полю росли васильки. Подожди же меня, и я скоро приду. Подожди, пойдем вновь с тобой по лесу гулять и по полю тому васильки собирать.